Как вылечить у ребенка кашель быстро и эффективно? Действенные меры. Как вылечить у ребенка кашель быстро и эффективно? Действенные меры. Каждый человек, и взрослый, и даже грудничок, знаком с кашлем, который является одним из главных проявлений большинства заболеваний дыхательной системы. Это неприятное явление, измучивающее и больного, и его окружение, служит защитным механизмом. С помощью спазмов, возникающих в результате раздражения нервных окончаний слизистой гортани, трахеи или бронхов, организм пытается избавиться от инородных тел. Поэтому бороться следует не с кашлем как таковым, а причиной, его вызвавшей. Кашель – довольно частый недуг у малышей. Какие виды кашля бывают? Существуют разные классификации кашля. Например, по длительности он подразделяется на острый, приступообразный, длящийся пару недель, затяжной, от полумесяца до месяца. Подострый продолжается до 1,5 месяцев, если малыш длительное время кашляет, это хронический кашель, длительность более 2 месяцев. Можно сравнивать по интенсивности легкие покашливания и надрывный кашель. Также малыш может начать как будто лает. Такие кашлевые звуки нередко сопровождают стеноз гортани при крупе или ложном крупе. Как распознать симптомы кашля самостоятельно? Определить вид кашля и его симптомы самостоятельно не так сложно, необходимо внимательно понаблюдать за ребенком. Так, при вирусном поражении органов дыхательной системы срабатывает обычный кашлевый рефлекс в ответ на раздражение слизистой оболочки глотки, отделяемым из носа. При насморке кашель сопровождается отделением мокроты. При ложном крупе слизистая поражается и отекает, в результате чего просвет гортани сужается и возникает лающий кашель с сипящим вдохом. Дополнительная информация. Если воспаление затронуло бронхи и альвеолы, малыш начинает постоянно покашливать, у него возникает одышка, а также может повыситься температура. При астматических приступах мокрота скапливается в результате воздействия аллергенов, которые провоцируют кашель. Чем влажный кашель отличается от сухого? Самое популярное разделение видов кашля на сухой и мокрый. Если при кашлевом приступе не происходит отделение мокроты, он называется сухим, в противном случае – влажным. Чаще всего сухой кашель сопровождает первые дни развития вирусных заболеваний, а также бывает при ларингите, трахеите, плеврите, опухолевых болезнях бронхов. Такой вид откашливания считается непродуктивным, поскольку лишь еще больше раздражает слизистую гортани, а также нервы больного. Всех домашних, но к очищению не приводит. Если происходит выход мокроты, ее очень желательно отхаркивать. Кашель характеризуется как мокрый. Мокрота представляет собой слизь, которая продуцируется на стенках бронхов. Она является одним из симптомов и болезней дыхательной системы. Важно! Отделение мокроты – явление, которое призвано помочь очистить легкие от патологических микроорганизмов и разрушенных клеток эпителия. Поэтому такой кашель излечивается отхаркивающими средствами. Густая мокрота – очень тяжелая для откашливания субстанция, чем ее больше, тем страшнее и грубее ребенок кашляет. Распространенные причины появления кашля у грудничка. Причины возникновения кашлевых приступов у детей разнообразны: наличие в гортани инородного тела, фарингит, воспалительный процесс в глотке, характерное начало простуды, сопровождаемое першением в горле, насморком или лихорадкой, ларингит, воспалительный процесс в носоглотке. Кашель при ларингите у ребенка затрагивает голосовые связки, он сухой и очень резкий, слизистая оболочка в этом месте подвержена быстрым отекам, приступы случаются в основном ночью, трахеит, воспаление доходит до трахеи, кашель непродуктивный, бывает. При ОРЗ и любых детских инфекциях, коклюш, приступы вызываются действием токсинов на кашлевый центр в мозгу, это долгая, изнурительная болезнь. Острый бронхит сопровождается сухим кашлем, который затем переходит в мокрый, а также повышением температуры до 38 градусов. Потливостью, ребенка постоянно знобит, хронический бронхит, грудной кашель с отхождением зеленой мокроты может продолжаться до 3 месяцев. Пневмония, сухой кашель, характеризующий начало заболевания, проходит в течение непродолжительного времени, может присоединиться воспаление бронхов. Бронхиальная астма сопровождается спазмом бронхов, при котором выдох затрудняется, а дыхание воздуха становится прерывистым. Кашель с температурой. Когда у ребенка кашель и повышенная температура, при этом носик чистый, без соплей, это похоже на ангину, которая поначалу протекает без симптомов, и только появление жара сигнализирует о болезни.
Тогда к сухому кашлю присоединяется покраснение горла и отечность миндалин. При ангине кашель сопровождается покраснением горла. Другой причиной того, что ребенок в температуре и сильно кашляет, является осложнение. После недолеченной ОРВИ, когда возбудители инфекции опускаются в дыхательную систему, и заболевание переходит в пневмонию или бронхит. Если младенца еще и обсыпает, это может быть симптомами ветрянки или краснухи. Кашель без температуры у детей до годика и постарше. Случаются кашлевые приступы без жара, максимум 37-5 градусов. Например, при аллергии после контакта с аллергеном горло у малыша может долго першить. Хронический кашель при нормальной температуре тела бывает при бронхиальной астме, он свистящий и отрывистый. Ночной кашель случается так, что днем ребенок ни на что не жалуется, а ночью его накрывают приступы кашля, которые мешают полноценному сну крохи. Это может быть как при серьезной патологии верхних дыхательных путей, так и того, что слизистые носовые выделения попадают в глотку и раздражают ее. Это обычно происходит при пробуждении. Обратите внимание, усиливать ночные кашлевые позывы могут запыленность и сухость воздуха. Кашель с приступом рвоты. Иногда кашлевые приступы сопровождаются рвотой. Это довольно тревожный симптом, он может быть признаком коклюша, особенно опасного не только для новорожденных, но и полугодовалых детишек. Иногда даже простой, насморочный кашель и чихание могут спровоцировать рвотный рефлекс. Доктора советуют таких малышей кормить понемногу, но часто. Уход за малышом с рождения до года при кашле. Первое условие полноценного ухода – консультация с врачом, особенно когда у ребенка сильный кашель. Умение определить на слух его вид очень поможет педиатру при постановке диагноза. Больному малышу, будь то двухмесячный или уже годовалый, необходимо обеспечить покой и стараться соблюдать рекомендации врача. Как купировать приступ? Для того, чтобы остановить сухой кашель, надо, если ребенок кашляет, прежде чем лечить, его надо успокоить. Взять малыша на ручки. При приступе кашля надо взять малыша на руки и дать теплое питье для смягчения слизистых, капнуть физраствор. В носик повысить влажность воздуха в помещении, можно посидеть с карапузом в ванной, провести ингаляцию физраствором или минералкой. Помогать снять приступ с помощью лекарства можно только после консультации с детским врачом. Общие рекомендации. Основной рекомендацией при кашле у новорожденных и детей возрастом до года является постельный режим на целый день. Желательно укутать больного одеялом, в комнате поддерживать температуру не выше 22 градусов и повышенную влажность воздуха. Необходимо соблюдать жидкостный баланс, усиленно поить малыша водой, чаем, соком, морсом. Можно делать домашний компот. Еда должна быть легкоусвояемой, это супы и пюре, можно тереть фрукты и ягоды. Чего делать нельзя? Одним из строгих запретов является самолечение, нельзя самостоятельно решать, как и чем лечить кашель у грудничка. Ведь универсального средства не существует, а неправильно выбранное лечение может нанести вред малышу. Нежелательно пичкать ребенка лекарствами, едва он начнет подкашливать, ведь кашель может быть вызван естественной причиной. Например, груднички до 3-месячного возраста могут закашляться при попадании капли молока в трахею. Ни 4-месячному, ни 6-месячному малышу не рекомендуется ставить горчичники, они могут вызвать ожог. Также желательно исключить из диеты сладкую кислую пищу, сухие крошащиеся продукты. К какому врачу обращаться? Стоит у малыша появиться первым признаком заболевания, родители должны решить, к какому специалисту его показать. Прежде всего, это педиатр, который определит основные причины кашля и выпишет дальнейшее направление. Для уточнения диагноза ребенка посмотрят лор-аллерголог. Если кашель связан с болезнями в ЖКТ, на помощь придет гастроэнтеролог. Когда кашлевые приступы случаются по ночам в положении лежа, лучше показать ребенка кардиологу. Иногда педиатр может направить к пульмонологу, фтизиатру или онкологу. Методы диагностики. Первый метод – прослушивание стетоскопом. Далее, в зависимости от причины, могут потребоваться такие диагностические манипуляции, как флюорография, рентген, ребенку с кашлем. Может потребоваться рентген-физикальное обследование, аллергопробы, бронхоскопия, компьютерная томография легких. Качественная и вовремя проведенная диагностика – залог дальнейшего эффективного лечения. Особенности терапии у детей до года. Чтобы как можно скорее вылечить кашель у малышей, не стоит тянуть с посещением врача, потому что у детишек возрастом в полгода и постарше
Воспаление очень быстро приносит острое состояние. Залог успешного лечения – строгое выполнение назначения педиатра. Дренажный массаж – очень эффективное средство для избавления малышей от нескольких месяцев до года от кашля. Дренажный массаж. При его проведении голова ребенка опускается ниже тела. Движение проводится мягко и аккуратно. Спинка сначала разглаживается, потом простукивается. Потом растираются бока. Третий этап – дренаж грудки. После массажа больному лучше поспать, можно и до утра. Дренажный массаж. Применение ингаляторов и небулайзеров. Хороший эффект дает проведение ингаляции паром для увлажнения мокроты. Однако, если в горле нет засохшей слизи, такие процедуры совсем не полезны. Вдыхание мелкодисперсных частиц сильных лекарств с помощью небулайзеров облегчает состояние при поражениях верхних дыхательных путей. Народные средства. Методы народной медицины считаются более безопасными и эффективными. Это различные ингаляции с содой и йодом, а также лечебными травами, популярно вдыхание картофельных паров. Сухой кашель лечится полосканиями соды и йодом, морковным соком с медом, отварами календулы, крон солодки и ромашки. Для остановки воспаления применяются различные компрессы, втирание питье луково-сахарного сиропа. Лекарственные препараты. Кашель у месячного ребенка. Чем лечить, решает педиатр. Он может назначить малышам следующие препараты: муколитики. Для избавления от мокроты, подавляющие кашлевый рефлекс, отхаркивающие, противоаллергические, антибиотики в тяжелых случаях. Доктор Комаровский о сильном кашле у младенцев. Известный педиатр Комаровский считает, что отхаркивающие препараты нельзя давать детям младше 5-месячного возраста и немного старше. Они только увеличивают количество слизи. Для скорейшего избавления от приступов доктор советует повышенную влажность и пониженную температуру в комнате, а также обильное питье ребенка. Доктор Комаровский. Меры профилактики. Легче проводить профилактические мероприятия, чем проходить все этапы последующего лечения. К таким мерам относятся здоровый образ жизни, укрепление иммунитета ребенка, ликвидация потенциальных аллергенов. Даже идеальные условия не дают крепкого здоровья, поэтому каждый ребенок сталкивается с кашлем. Он может быть влажным или сухим, различаться по причинам, его вызвавшим. Учитывая нюансы лечения детей младшего возраста, начинать его можно только после посещения педиатра. Видео